Всем привет, ребята! И сегодня мы снимаем влог на карантине. Сейчас мы вот в таком прекрасном месте. Вот. Мы приехали сюда с бабушкой Яшкой, потому что родители на работе. Да, Софа? Вот мы были. Да, Соф? Вот сейчас пособираем шишки, да? Вот там наша машина стоит. Вот. Мы тут кормушку тут. Сейчас тут будем идти, наверное, к машине. Вот, смотрите, пойдем. Мы уже собрали цветочки, пойдем пособираем цветочки. Софа шишку нашла. Мы сейчас с дедушкой пойдем куда-то. К речке, наверное. Софа шишки собирает. Пойдем, Софа. Мы сейчас у речки. И сейчас карантин. А тут достаточно много людей, рыбаков. Пойдем, Соф, цветочки покажем. Побежали. Бежим. Пойдем. Вот там цветочки. Побежали. Может, меня заметят на стене. Вот по портфелю. Соф взяла свою куклу. Портфель тоже свой взяла, да, Соф? Но она в машине. Вот там наша машина. Дедушкин, точнее. Дедушкина и бабушкина. Вот мы сейчас снимаем влог. Вот, ребята. Сейчас воскресенье. Мы, наверное, влог сегодня выложим. Софа сидит. Соф, пойдем! Шишки она собирает. Идем у нас цветы. Вот тут вот все заброшено. Ну, почти что. Софа пишет. Какая красивая речка у нас. И музыка еще такая. Мы включим редакторе. Да, будем редактировать видео. Сейчас покажу. Тут красиво показывать. Машина. Сейчас мы, может, поедем к бабушке, а не домой. Когда у нас спрашиваем. Ой, смотри. Соф, речи нашла? 5 рублей и 10 копеек. Бабушка, я нашла 5 рублей и 10 копеек. Вот тут на пляже найдет вот цветочки. Сейчас я... Вот, тут солнце, тут сейчас девочке скажу. Повезло. Софа, там цветы собирай. И вот какая красивая речка. Смотрите, скоро мы пойдем дальше, потому что там свежий воздух, дом. Вот такое все бескрайний высочек. Бабушка. Вот. Не знаю, просто... Нет. Потом покажу. Так. Мы ищем тут ракушки, камушки. Ракушки. Сейчас мы уже искали ракушки. Смотрите, цветочки. Ой, да нам туда не хотят спускаться. Потому что мы смотрите, что? Камушки? То ракушки, то камушки. Вот, смотрите. А что, мы в прошлом? Мы в прошлом. Покажи, что ты нашла. Камушек нашла. Вот такие цветочки. Вот такие цветочки. Все уже садятся. Пойдем в машину. Все, мы садимся в машину, потому что уже дедушка с бабушкой садятся. Все, пойдем, Соф. Что? Пойдем быстрее в машину сядем. Ребята, мы приехали в лес. Я даже не знаю, куда мы поедем. И мы сюда приехали, и мы, кажется, уже здесь были. А я портфель Софа очень классно. вообще просто там
очень мало людей живет. Обычно такие в городе, или туда все подъехали, я не знаю, там много людей было. Поэтому мы скоро в мае, начали май, 1 мая, через 4 дня, 26, я хочу пойдем водичку потрогать. Я уже трогала. Мы уже в 3 местах побывали. На речке, на другой речке, на другой стороне. И вот на этой. Мы вот так вот были. И тут теперь вниз приехали. Аккуратно. А вот мы тут еще были. Ладно, пойдем туда. Дедушка, мы туда, к машине пойдем. Мы тут были, я помню. Набор слайма Софа доктор купил. Сделали слайм и все. На пикнике были, вот наша машина. Сейчас